Прошу доклади робити українською мовою, державною мовою. Видіть де ж де вийдіть, як тут шачка провокати пришого не надо так державної мовою. Ми живемо в демократичному прошу прощения. Ми живемо в демократичному обществені. что вы хотите? Вот они провокаторы. Вы, вы хотите сорвать новую, работу секции? Да? Вы, вы хотите сорвать работу секции? Садитесь, пожалуйста, я учу вас. Есть государственная мова, которая говорит о том, что кто на каком языке ему удобнее высказывает свои мысли. Это право любого присутствующего здесь товарища и вашего правосудия. Я тоже люблю свою батьку, люблю Украину. Я могу сказать так, а может быть, из России, так. Тому, кому я из России, так и скажи. А мы ваше приемлемое... ...человек в нашей стране. И вне законы мира э, и э. законы Украины позволяют говорить на том языке, на каком я считаю необходимым выразить свои мысли. И не оскорбляйте меня. Не оскорбляйте меня! Правильно. Еще раз я вам хочу сказать. Я заканчиваю. Я заканчиваю. Я заканчиваю. Я заканчиваю. Я заканчиваю. Сейчас мова не кормит, не боит и не воспитывает. Это средство общения. А не патриотизма. Запомните это. Я хочу детям сказать. Нам надо создавать нам, нам надо создавать свой печатный орган.